компании GNS Global Эрик Клерк. Я не буду говорить по-русски. Окей, les amis. Mon sujet, c'est les objections. Друзья, моя тема сегодняшняя – это возражение. Objections. Возражение. Vous avez des objections? Есть у вас возражения? Ok. Ну ладно. Bon, il y a vraiment... D'abord, je ne sais pas combien j'ai de temps. Во-первых, вообще я не знаю, сколько мне Je времени sais que дали. je vais le savoir très vite. У меня ощущение, что очень скоро я об этом узнаю. Ça y est, je sais. Ну все, уже знаю. Waouh, 3 heures. Вау, 3 часа. Ok, c'est vrai que c'est un sujet important. Это правда, что тема эта важная. Et c'est vrai que quand on démarre, quand on est Это nouveau, правда, что когда мы только начинаем, когда мы новенькие, on a quelques appréhensions par rapport aux objections qu'on peut recevoir. у нас есть определенные страхи относительно того, какие возражения нам могут высказать. Qui a encore des appréhensions, У кого еще есть des peurs, определенные on va dire des peurs. тревоги, ну, страхи, скажем так, на этот счет? Qui? У кого есть страхи? Ok, bon, j'espère que je vais vous aider aujourd'hui. Надеюсь, сегодня я вам помогу. Tout d'abord, Во-первых, les objections, elles arrivent après le rendez-vous. возражения приходят после встречи, Oui, да? pas avant. Не до. Ok. Si les objections arrivent avant le rendez-vous, c'est pas la peine de faire le rendez-vous. Если возражения начинаются еще до рандеву, вообще не надо проводить рандеву. Ok. Alors, avant d'aborder les objections, До того, как подойти к возражениям, j'aimerais aborder, moi je travaille beaucoup sur la préparation mentale. хотел бы вот что сказать. Я работаю очень много над ментальной подготовкой. D'accord? Parce que avant un rendez-vous, dans votre business, dans votre До quotidien, встречи, до рандеву в вашем бизнесе, vous invitez des gens в быту, да, вы приглашаете людей, et puis vous les rencontrez. а потом вы с ними встречаетесь. Certains viennent, certains ne viennent Кто-то pas. приходит, кто-то не приходит. Ceux qui ne viennent pas, ça représente déjà une objection. Те, кто не пришли, они уже из себя представляют возражения. D'accord? Mais, Но préparation mentale. ментальная, мысленная подготовка. Il y a quelques points que j'aimerais aborder avec vous. Несколько пунктов, которые я хотел бы с Parce вами que je pense разобрать. que mieux on est préparé, mieux on peut recevoir les objections. Потому что я считаю так, чем лучше мы подготовлены, тем лучше мы можем воспринимать возражения. D'accord? Alors, un des points de préparation mentale, c'est Один из que, пунктов ментальной подготовки, surtout les nouveaux, в особенности новеньким, les gens qui sont jeunes dans notre industrie, людям les еще gens молодым, jeunesse, зеленым в нашей индустрии, в Женес, vous avez besoin de bien acquérir un concept, необходимо хорошо погрузиться в концепцию, une idée, принять идею, ou une принять, croyance, или верование. mais quelque chose qui va faire partie de vous. Что-то, что станет частью вас. C'est que dans ce business, В этом бизнесе il n'y a pas d'échec. нет поражения. D'accord? Ici, vous êtes condamné au succès. Здесь вы обречены на успех. Vous êtes obligé de réussir. Вы обречены на успех. Вы обязаны преуспеть. À partir du moment où vous êtes dans le processus de Готов. rendez-vous, de rendez-vous, de При rendez-vous, условии, что вы вошли в процесс рандеву, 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 votre succès ваш успех ne dépend pas de ce rendez-vous-là. не зависит от этой встречи. Il ne dépend pas de cette personne-là. Он не зависит от этого человека. Votre succès, il dépend Ваш успех que de vous-même. зависит только от вас самих. Si vous rencontrez 2 personnes, 3 personnes, Если вы 10 personnes встретились с двумя людьми, тремя, 50, qui ne démarrent pas, которые не подписываются, ça ne change rien à votre succès. это ничего не изменит в вашем успехе.
Vous avez besoin d'acquérir ce Вы sentiment. должны переварить, вы должны усвоить это ощущение. D'accord? Si la personne en face de vous a des Если objections, человек, сидящий перед вами, имеет возражения, ça va devenir son problème, это станет его проблемой, mais pas le vôtre. но не вашей. D'accord? Alors ça c'est un point. Это первый пункт. Le deuxième point, Второй пункт. c'est le potentiel de ce business. Потенциал этого бизнеса. Vous commencez votre business, Вы начинаете свой on бизнес, vous a conseillé ou on vous conseille de faire une liste de noms. и вам советуют, и посоветовали уже написать список имен, список знакомых. Vous mettez les gens que vous connaissez, Вы туда пишете людей, которых вы vos знаете, amis, ваших famille, les relations, друзей, etc. связи, там, знакомых и так далее. Plus tout l'univers des médias sociaux, Плюс весь этот огромный мир, да, всю вселенную из социальных сетей ça vous donne un potentiel quasi infini. вам дает практически неограниченный, бесконечный потенциал. Vous pouvez faire des rendez-vous toute l'année, vous pouvez faire 100 rendez-vous par jour. Проводить встречи каждый день, целый год, вот 100 рандеву в день. Vous ne saturerez jamais votre potentiel. Никогда вы не исчерпаете ваш потенциал. Vous comprenez? Понимаете это? Ça dépend donc vraiment pas de la personne que vous rencontrez à ce moment-là. Это действительно никоим разом не зависит от вот этого человека, с которым вы встречаетесь в этот раз. J'aime bien prendre un exemple, Я хотел бы взять такой пример. parce que Jeunesse est encore une très jeune Потому compagnie. что Jeunesse это еще очень молодая компания. Mais j'aimerais prendre un exemple Я хотел бы взять пример, en nommant le nom d'une autre compagnie que beaucoup connaissent ici. назвав имя, название другой компании, которую Et все знают. j'aimerais que vous regardiez tous autour de vous. Я хотел бы, чтобы вы при этом взглянули на всех, которые вас окружают. тоже. Je voudrais parler d'une compagnie qui est sur ce Я marché хочу depuis beaucoup plus longtemps que Jeunesse. Поговорить о компании сейчас, которая на этом рынке здесь у нас намного дольше, чем Jeunesse. Et qui est toujours sur le marché И aujourd'hui. которая по-прежнему сегодня на рынке. C'est une compagnie qui a beaucoup de distributeurs. Это компания, у которой много дистрибьюторов. Et tous les jours, И каждый день, ils invitent des gens. они приглашают людей. Comme nous, Таких, как мы. d'accord? Ils invitent des gens Они à présenter leur приглашают business. людей, они представляют свой бизнес. J'aimerais que toutes les personnes ici Я хотел бы, чтобы все люди здесь сидящие, qui ont dans leur vie été concrètement invités которых в их жизни конкретно приглашали pour découvrir le business plan de Чтобы Herbalife. познакомиться с бизнес-планом Herbalife. Qui c'est qui a été invité dans cette salle? Кого в этом зале хоть раз звали, Levez la main. приглашали, да, послушать о Herbalife? Ils ont fait- Поднимите руки. Ils ont fait un beau travail. Хорошую работу они провели. Maintenant, j'aimerais savoir toutes А les personnes теперь я хотел бы узнать, увидеть всех тех людей, qui n'ont jamais été invités. здесь, да, людей, которых ни разу, никогда не приглашали. Levez la main. Кого никогда не звали в Herbalife. Waouh! Waouh! Mais où vous vous êtes cachés? Ну где же вы прятались? Comment ça se fait? Как это так? Ça fait, je sais pas, 30 ans qu'ils sont là. Они тут 30 лет работают. Да? Ils vous ont pas trouvé. Они вас не нашли. Pourquoi c'est comme ça? Почему это так? Chut, chut, écoutez-moi. Послушайте меня. C'est important que vous compreniez ça. Это важно, чтобы вы поняли сейчас. Si on se retrouve ici dans 30 ans, Если мы встретимся здесь через 30 лет, ok, tous, все, et que depuis 30 ans, vous travaillez avec 30 Jeunesse, 30 лет вы работали с Jeunesse, ok, il y aura autant de gens будет столько же людей, qui depuis 30 ans которые за 30 лет n'auront pas été invités par vous à Jeunesse. не были приглашены за все эти годы вами в Jeunesse. Vous comprenez? Понимаете? Il y a des gens, au moment où on se parle, Есть люди в тот самый момент, когда мы с вами говорим, в
Москве, dans plein de villes de Russie, Beaucoup de Kazakhstan, de de городов. Biélorussie. России, Казахстана, Ils Белоруссии. sont en week-end У них выходные. et ils n'ont pas envie d'aller là où ils iront demain matin. И они не хотят идти завтра туда, куда завтра утром пойдут. Mais ils sont obligés de le faire. Но они вынуждены это делать. Mais ils sont en train de faire quelque chose qu'ils n'aiment pas faire. Но вот сейчас они делают такое, чего они совсем не любят делать. Et ces gens, ils cherchent une Эти opportunité. люди ищут для себя Ils cherchent du возможность, business. ищут бизнес. Ils cherchent à vous rencontrer. Они ищут вас. Mais certains d'entre eux, Но некоторые из них ils n'auront pas la chance de vous rencontrer. не будет у них, не выпадет им шанса Dans les встретиться 5 с вами. ans, 10 ans, 20 Через ans, 5 30 ans, лет, 10, qui- 20 лет ближайших. vous comprendrez? Вы понимаете? On pourra leur dire à eux aussi, mais où vous vous êtes cachés pendant 30 ans? Мы тоже могли бы их спросить, где вы прятались все 30 лет? C'est parce que le potentiel Потому что потенциал, est immense, он огромен, immense. огромен. Quand une personne est assise en face de vous, Когда человек сидит напротив вас, c'est elle qui a de la chance. это ему повезло. C'est elle qui a besoin de vous. Это ему вы нужны. Et ça, vous l'oubliez trop souvent. А об этом вы слишком часто забываете. Vous comprenez? Vous l'oubliez parce que vous pensez, Вы tous les nouveaux, Потому что вы думаете, в особенности новички, vous pensez que vous avez besoin des gens. что вы нуждаетесь в людях. Non! Нет, C'est eux qui ont besoin de vous. это они нуждаются в вас. S'ils veulent changer leur vie. Если они хотят менять свою жизнь. Vous comprenez? Понимаете? Gardez ça à l'esprit. Не забывайте об этом. Ça, c'est dans votre préparation mentale. Это часть вашей ментальной подготовки. Donc, pas d'échec. Нет поражений. Le potentiel infini. Бесконечный, безграничный потенциал. Troisième point, Третий пункт. le processus de notre métier. Процесс нашей профессии. On invite, on invite, Мы on invite. приглашаем. Et il y a des gens qui viennent pas. И есть люди, которые не приходят. Et on fait des rendez-vous. И мы проводим Et il y a встречи. des gens qui démarrent pas. Есть люди, которые не включаются. C'est un processus tout à fait normal. Это абсолютно нормальный процесс. Tout le monde ne démarre pas dans notre business. Все не включаются в наш бизнес. Ne vous posez pas la... Vous pouvez vous poser la question, pourquoi j'ai Oui, pas moi, plus je- de résultats? Задавать себе вопрос, почему у меня нет больших результатов? Tes résultats, ils t'appartiennent, ils sont déjà là. Твои результаты, они в твоей власти, они уже есть. Ils doivent être dans ton cœur. Они должны быть в твоем сердце. D'accord? Ils doivent être là. Tu dois Они déjà должны быть être с un тобой. diamant dans ta vie. Ты уже должен быть бриллиантом мысленно. Tu dois te comporter Ты comme un diamant. уже должен вести себя как бриллиант. Même si tu fais 10 rendez-vous, qu'il y a Да. 10 personnes qui ne démarrent pas. Если ты провел 10 рандеву и никто не подписался. C'est un processus Это normal dans notre métier. Нормальный процесс, рабочий процесс нашей профессии. Ne pas vouloir que ça se passe, Не хотеть, чтобы оно происходило, c'est l'équivalent d'être dans une rivière et vouloir arrêter l'eau. это эквивалент войти в реку и желать остановить воду. Tu peux pas. Течение. C'est un processus. C'est le processus normal de notre métier. Естественный, нормальный процесс нашей профессии. Il faut l'accepter. Надо это принять. Il faut l'aimer, ce Надо processus. любить этот процесс. Parce que Потому c'est что grâce à ça que ça благодаря marche. этому оно и работает. Si tout le monde démarrait dans ce business, Если бы все включались в этот бизнес, de manière automatique, tout le monde démarre. автоматически, все бы включались. 100% des gens qu'on invite viennent et 100% des gens qu'on rencontre démarrent. 100% людей, которых мы пригласили, приходили бы, и 100% людей, с которыми мы говорим на встрече, подписывались бы. Le résultat, c'est que notre business n'existe pas. Результатом было бы то, что наш бизнес не существовал. Parce qu'on sature la planète très vite. Потому что мы очень быстро переполнили планету, исчерпали планету. Et comme Flora a dit un jour en Как training, Флора однажды сказала на тренинге, je suis bien contente que tout le monde démarre pas. я довольна, что все не подписываются. Comme ça, j'ai des gens qui peuvent s'occuper de mon fils.
Там есть люди, которые могут позаботиться о моем сыне. Ok, je suis content aussi qu'il y ait des gens qui s'occupent de nettoyer ma chambre quand je suis pas dans la chambre. Я довольна. Так есть люди, которые займутся ремонтом у меня, да, дома, когда меня там нет. Si je tombe malade, je suis content qu'il y ait des médecins pour Если ты s'occuper de moi. заболел, ты же рад, что есть врачи на свете, которые тебя будут Je лечить. suis content d'amener ma fille à l'école. Elle a des professeurs qui s'occupent d'elle. Я доволен, что я дочь могу повезти в школу, там есть учителя. Heureusement, tout le monde ne démarre pas dans notre business. Слава Богу, что все не подписываются в наш бизнес. Да? C'est normal. Это нормально. Alors maintenant, Теперь, pourquoi est-ce que ça t'arrive à toi? почему это происходит с тобой? Parce que c'est normal. Потому что это нормально. Ils refusent pas ta tête, ton physique, c'est pas toi qui refuse. Они говорят, нет, ни тебе, ни твоему лицу, ни твоей внешности, ни тебе конкретно. Maintenant, c'est un autre sujet, mais ça ne doit pas t'empêcher de te remettre en question et de travailler sur toi-même et d'améliorer la qualité de ton rendez-vous, de tes invitations, etc. Ну, потом уже как бы такое ответвление от темы, это не мешает тебе задуматься и о себе тоже посмотреть, над чем тебе поработать, что тебе улучшить в себе, что тебе улучшить в твоем рандеву и так далее. Это D'accord. тоже. Mais il ne faut pas s'endormir dessus. Но не надо засыпать в этом. D'accord? Il ne faut pas se mettre 3 jours à la maison à faire de la masturbation mentale pour se demander qu'est-ce qui ne marche pas dans ton Не business. надо с этой темой залегать на диван на 3 дня и думать, заниматься ментальной мастурбацией. Что же не так со мной в моем бизнесе? Et là, Ну да? ah, что? En français, c'est pas mal poli de parler comme ça. А что, на французском мы когда так говорим, тут ничего нет невежливого. Peut-être en novosibirsk, oui, mais pas en français. Ok. Ладно. Mais en tout cas, vous avez compris le message. В любом случае, мой посыл вам понятен, да? Ok. Donc, il faut acquérir ces Надо concepts. принять эту концепцию. D'accord? Принять. C'est les gens qui ont besoin de vous. Это люди нуждаются в вас. Alors maintenant, le rendez-vous. Дальше. Pourquoi? Oui, mais ça, je vais y venir, Spasiba. Un jour, on va mettre une grille à faire les trainings. Давай. Ничего, Эрик шутит, говорит, однажды мы Ирину поставим тренинги. Ok, le rendez-vous. Рандеву. Donc, vous avez une préparation mentale, vous devez У вас acquérir есть ментальная подготовка. ces 3 concepts. Вы должны принять эти 3 Pas концепции. d'échec, Нет поражения. le potentiel, il est infini. Потенциал, он бесконечен. D'accord? Et le processus des gens qui refusent ton rendez-vous, c'est normal. И тот самый процесс, когда люди говорят тебе нет на рандеву, это нормально. Ok? Il faut l'accepter, il faut l'aimer, Надо ce это processus. принять, надо любить этот процесс. Maintenant, le rendez-vous. Теперь, рандеву. Alors, moi, j'ai pas d'objection à mes rendez-vous. У меня нет возражений на моих рандеву. Les objections, c'est un feedback du rendez-vous que tu as fait. Возвращение – это своего рода фидбэк. Да? Тебе обратная связь насчет того, что ты сказал на рандеву. Ok? Parce que si comment on peut avoir des objections Как sur можно иметь возражения le concept, sur le business в plan de отношении jeunesse, etc. концепции, бизнес-плана Женес и так далее? 2 choses. Ou on a une personne en face de nous 2 вещи тут могут быть. Или перед нами человек, qui est de nature pessimiste, который от природы пессимист. et est-ce que tu as besoin d'une personne comme ça de ton équipe? И нужен ли тебе такой человек в твоей команде? Je sais pas. Не знаю. Maintenant, j'aimerais entendre. А теперь я хотел бы услышать. On va travailler sur les objections un petit peu. Мы поработаем немножко над возражениями. Quelles sont les objections que vous entendez le plus souvent? Какие замечания, возражения вы слышите чаще всего? Нет времени. Нет денег. It's not for me. C'est pas pour moi. Это не мое. Это секта. Самая красивая секта. Что еще?
chaud, il est chaud, il est chaud. Allez-y. Allez-y, allez-y. Il est chaud, il est chaud. Sem piramide financeira, sem exagero, com investir em si, nós podemos investir em vocês. Alors, Piramide financeira, se nós Ok, écoutez-moi. Послушайте меня. comment vous vous sentez Как вы чувствуете себя, quand vous pensez à ces objections? когда вы думаете об этих возражениях? L'énergie, elle n'est pas très haute, n'est-ce pas? Энергия не на очень высоком уровне, да? Ok, alors je vais vous donner des clés. Я вам дам ключи. Il y a des objections qui sont nouvelles pour vous, peut-être c'est la première fois que vous entendez, et puis il y a des objections qui reviennent régulièrement. Есть возражения, которые могут быть новыми для вас первый раз, слышите? Но есть возражений много, которые регулярно всплывают, одни и те же, повторяются. Да? Да? Et comme par hasard, И как будто случайно celles qui reviennent régulièrement, те, которые возвращаются регулярно, c'est celles qui vous dérangent le plus. это те, которые больше всего вас выбивают из колеи. Да или нет? Et pour chacun d'entre vous, ce n'est pas les mêmes objections. И для каждого из вас эти возражения свои, разные. Alors je vais vous aider. Я вам помогу. Dans notre business, dans la vie В en général, нашем бизнесе, в жизни вообще. on attire nos peurs. Мы притягиваем к себе свои Parce que страхи. la peur c'est une énergie très Страх puissante. – это очень мощная, сильная энергия. Comme l'argent, comme Как l'amour. деньги, как любовь. Ok? Et tant que vous n'avez pas réglé certaines questions, Пока вы не уладили определенные вопросы, comme par hasard, la personne qui est en rendez-vous avec vous, elle va vous envoyer un как feedback sur будто vos peurs. случайно, тот человек, который у вас будет на встрече сидеть перед вами, он вам будет посылать ваши страхи. D'accord? Si on avait le temps de faire un travail Если ici, бы у нас было время тут поработать, провести более глубокую работу, en petits groupes, по группам, avec les objections, с возражениями, vous vous rendriez compte que вы бы осознали, что on peut répondre à toutes les objections. можно ответить на все возражения. D'accord? J'ai pas le temps de répondre à toutes vos objections У maintenant. меня нет времени сейчас отвечать на все ваши возражения. Mais je pourrais le faire. Но я мог бы это сделать. Mais je veux faire un travail avec vous qui soit un peu différent, Но я проведу работу с вами, которая будет немного отличаться, parce qu'on n'a pas le temps, потому что у нас нет et времени, pour vous donner des outils par rapport à ça. чтобы дать вам инструменты насчет этого. Moi aujourd'hui, si je fais un rendez-vous, Если я сегодня провожу рандеву, j'ai pas d'objection en face de moi. не бывает у меня возражений напротив. Parce que j'ai aucune peur. Потому что у меня нет никаких Parce que страхов. je donne quelque chose. Потому что я отдаю что-то. Je suis pas dans l'attente que la personne elle démarre. Я не жду, что человек подпишется. Je me pose pas la question. Не задаю я себе такой вопрос. La question, elle n'est pas omniprésente. Человек у меня, этот вопрос у меня не присутствует постоянно. Parce que je suis en train de la démarrer. C'est pas une question pour moi. Потому что я в тот момент его подписываю. Все, для меня это не вопрос. C'est elle qui va freiner. Это он будет тормозить. Mais moi, je la démarre. Но я его подписываю. Je suis dans le Я processus в процессе, pour faire devenir cette personne un diamant. чтобы превратить этого человека в даймонда. Elle va freiner Он будет тормозить. ou non. Или нет. Mais plus je vais aller vite, Но чем быстрее я буду идти et вперед, plus elle aura du mal à freiner. тем тяжелее будет ему тормозить. Alors, par rapport aux objections, Так вот, в связи с возражениями, réfléchissez à celles qui vous font le plus peur, celles qui Подумайте vous о mettent тех, mal à l'aise. которые вас больше всего пугают, которые больше всего вызывают у вас неудобства. Souvent, vous faites des réponses automatiques par rapport à ce que vous avez entendu dans les trainings, ou ce que votre sponsor il vous a dit. Вы даете автоматический ответ на такой вопрос, да? Опираясь на то, что вам говорили на тренингах, опираясь на то, что вам спонсор говорил. Mais ça ne change pas vos peurs. Но это не меняет ваши страхи. Ce que vous avez besoin, c'est de faire un travail plus profond, Это провести более глубокую работу, plus honnête, более честную, plus transparent, более pour прозрачную. savoir pourquoi vous avez cette peur par rapport Чтобы à cette понять, objection-là. почему у вас есть вот такой вот страх в связи с этим возражением. Si vous vous débarrassez de ça, Если вы избавитесь от этого, vos résultats ils vont Vache. se démultiplier très vite. результаты очень быстро будут расти.
D'accord? Souvent, quand on travaille avec les gens, quand Часто, on coach когда les gens, мы работаем с людьми, когда мы наставники для людей, il arrive parfois qu'on leur demande quelle est leur plus grande peur. иногда мы спрашиваем у них, какой у них самый большой страх. Quelle est ta plus grande peur? Какой у тебя самый большой страх? Réfléchis à ça. Подумай об этом Et tu travailles avec. и работай потом над этим. D'accord? Alors, pas de temps, pas d'argent. Нет Écoutez-moi. времени, нет денег. Послушайте, Vous n'avez pas besoin des gens. вы не нуждаетесь в людях. Si quelqu'un me dit j'ai pas d'argent, Если кто-то мне говорит, у меня нет денег, je vais lui répondre bah, c'est bien dommage. я ему отвечу, ну что ж, очень жаль, Tu peux pas faire ce business. тогда ты не можешь начать этот бизнес. D'accord? Un ambassadeur PAC, ça coûte 1200, 1300 dollars. Амбассадор Пак стоит $1200-1300. C'est la porte d'entrée de ce business. И это входная дверь в этот бизнес. Si tu n'as pas compris, je peux te Если ты не refaire le rendez-vous. Я могу тебе заново повторить рандеву. Si tu n'as pas compris, tu peux venir à ce prochain événement. Если ты не понял, ты можешь поехать на следующее событие. Mais tu as besoin de trouver la solution. Но тебе необходимо найти решение. Parce que tant que tu ne trouves pas la Потому что solution, пока ты не найдешь решение, tu ne peux pas faire ce business. ты не можешь строить этот бизнес. C'est un training complet, le manque d'argent. Целый тренинг. On ne travaille pas avec des gens qui ont de l'argent. Мы не работаем с людьми, у которых есть деньги. En 30 ans, j'ai jamais rencontré quelqu'un qui m'a dit ah justement j'avais mis 300 dollars, je savais pas quoi en faire. У меня за 30 лет не было такого случая, чтобы человек, который у меня на рандеву сидит, в тот момент, когда я говорю, лезет в карман и говорит, о, как раз у меня лишние $1300 с собой. Jamais personne m'a dit ça. И говорит, лишнее, не знал, что с ними делать. Да, Ça a toujours été waouh. да, всегда это было. Реакция на то, что я говорю, всегда была C'est «Вау». normal, c'est honnête, Это нормально, это честно. c'est pas une objection, Это не возражение. c'est normal. Это норма. C'est pour ça qu'on se rencontre. Вот почему мы встречаемся. Parce qu'à l'âge que tu as, tu n'as pas encore l'argent pour investir quand il y a une opportunité qui se présente. Вот почему мы встречаемся с тобой на этой встрече, потому что в том возрасте, в котором ты находишься, у тебя до сих пор так и нет денег, чтобы ухватиться за шанс, когда он тебе дается, и начать дело. Est-ce que tu veux changer ça dans ta vie? Хочешь ли ты менять это в своей жизни? Si tu veux, on va faire un petit travail sur ton état d'esprit. Если хочешь, поработаем немножко над твоим менталитетом, над мышлением. Je vais t'expliquer pourquoi à ton âge aujourd'hui, tu n'as pas 1300 Я dollars à тебе investir. могу объяснить сейчас, почему в твоем возрасте сегодня у тебя нет $1300, чтобы их инвестировать в дело. Quand vous avez ce retour, ce feedback du j'ai pas d'argent, Когда у вас такой отклик, такой фидбэк, да, типа у меня нет денег. c'est fantastique. Это фантастика. C'est l'opportunité Это возможность, pour commencer votre travail de чтобы coach avec les gens. начать с человека вашу тренерскую работу. C'est la deuxième partie du rendez-vous qui est la plus importante. Это вторая часть встречи, которая самая главная. C'est pas si vous pensez ah non lui aussi, Если вы думаете сразу, а нет, и этот тоже. ça va être un business terrible pour vous. Это будет ужасный бизнес для вас. Parce que 99% des gens, ils n'ont pas l'argent. Потому что 99% людей нет денег. C'est pas une objection. Это не возражение. C'est quelque chose de normal. Это норма. C'est pour ça Норма. que vous les invitez. Les gens. Вот почему вы их приглашаете на встречу, этих людей. Je préfère une personne qui me dit j'ai pas d'argent Я предпочитаю человека, который мне говорит, у меня нет денег, plutôt qu'une personne qui me dit вместо человека, который мне скажет, pas de problème, combien d'ambassadeurs pas qu'il faut acheter. нет проблем, сколько амбассадоров тут надо купить. Ok? Comment vous allez pouvoir travailler avec cette personne? Как вы сможете работать с этим человеком? Il va revenir une semaine après, il va vous dire, tu sais, Он вернется через неделю и скажет, знаешь что, j'ai fait des tas de rendez-vous, mais il n'y a personne qui a de l'argent. я провел кучу встреч, и ни у кого нет денег. Je peux pas faire ce business. Я не могу строить этот бизнес. Ça marche pas ce business. Он не работает, этот Ils ont бизнес. pas d'argent. У них там денег нет.
Par contre, si tu travailles avec une personne qui n'a pas d'argent, Если ты будешь работать с человеком, у которого нет денег, tu travailles sur son будешь cerveau, работать над его мозгом, tu essaies de comprendre pourquoi dans sa vie il n'a pas encore l'argent nécessaire. чтобы он понял, да, почему в его жизни до сих пор нет ему необходимых денег, C'est autre chose. тогда будет другое. C'est l'opportunité de commencer, Это шанс de passer du niveau informatif au niveau coaching. тебе перейти от состояния информатора к состоянию наставника. D'accord? Vous êtes des coachs. Вы наставники, тренеры. Si les gens ils veulent de l'information sur Если люди jeunesse, хотят получить информацию о Женес, ils peuvent aller sur Internet, ils могут des пойти informations. в интернет и найдут там кучу информации. Mais c'est froid. Но это все холодное. Ok, c'est froid, c'est Холодное. de l'information Информация. sur les produits, Сухая информация. О des продуктах. vidéos, il y a plein de choses. Видео там, куча вещей. Mais toi, Но ты tu apportes autre chose. даешь что-то C'est ce другое. que Serge vous a dit tout à l'heure. То, что вам Серж сказал только что. D'accord? Tu deviens le coach. Ты становишься Tu es la наставником. personne Ты человек, qui va faire comprendre à une personne который даст понять человеку qui a une mentalité, с j'exagère un peu, менталитетом, но я немножко преувеличиваю, de victime жертвы. à une mentalité de responsable. Ты переведешь его на мышление ответственного человека. C'est notre métier, c'est ça. Это наша профессия, она в этом. Pas de temps. Нет времени. Mais c'est pour ça qu'on se rencontre. Так вот потому мы и встречаемся. Parce que tu veux avoir plus de temps dans ta vie. Потому что ты хочешь, чтобы у тебя было больше времени свободного в твоей жизни. D'accord? Ça, c'est des bonnes objections. J'aime bien. Это хорошие возражения. Я люблю такое. Les gens qui parlent de secte, Люди, которые говорят о сектах. il faut les éloigner, d'accord? Все, удаляйтесь от них. Les gens qui ont ce genre de mentalité, Люди. aujourd'hui, Люди с такого рода менталитетом в наше время, vous savez, il y a 20 ans en arrière, знаете, 20 лет назад à Shimkent, в Шымкенте il y avait des coupures d'électricité régulièrement. постоянно регулярно выключали электричество. Перебои были с электричеством. Et à l'époque, tout le monde n'avait pas des mobiles. И в то время не у всех были мобильники. On a terminé. Не у всех были смартфоны в Шымкенте-то. Да. Ok, il y a 20 ans, tout le monde n'avait pas des smartphones. Вообще, 20 лет назад не у всех смартфоны были. Et les gens, ils avaient des briquets. У людей были зажигалки. Ok. Et une fois, on a terminé une présentation. Однажды мы закончили нашу презентацию. Avec des briquets, tout le monde comme ça. Света не было, все держали зажигалки вот так. Parce qu'il n'y avait plus d'électricité Потому dans la что salle. не было электричества в Et зале. c'est vrai que ça faisait très secte. Это правда очень походило на секту. Mais bon, à part ça, Но вообще, не считая этого, ok, c'est pas la même chose. это не совсем не одно и то D'accord. же. Donc, Так вот, attention aux objections que vous recevez. осторожнее с теми возражениями, которые вы получаете. D'accord? N'hésitez. Il y a toujours un moment dans le rendez-vous Всегда есть такой момент на встрече, où vous avez l'opportunité когда у вас есть возможность, de шанс vous faire respecter. заставить себя уважать. Parce que souvent les gens ils vous connaissent pas. Люди приходят, они вас не знают. Parfois ils vous respectent pas. Порой они вас не уважают. Et parfois ils font des erreurs. А порой они совершают ошибки. Et avec Serge à une époque, С Сержем когда-то давно on était toujours à l'affût de la première erreur. мы всегда ждали первой ошибки. Ok? Vous savez, Какую первую ошибку он совершит? vous commencez un rendez-vous et Вот вы начинаете встречу, вы au bout дорогой de 5 minutes, проходит 5 минут, la personne regarde sa montre. и человек демонстративно смотрит на часы. Qu'est-ce que vous faites? Что вы сделаете? Faites quoi? Что вы сделаете? Moi je m'arrête. Я остановлюсь. C'est une erreur ça. Это ошибка. Et je veux lui dire qu'est-ce qui se passe. Я ему скажу, что происходит. Ça vous ennuie ce que je vous dis? Вам скучно то, что я говорю? Ça vous intéresse pas ce que je vous dis? Вас не интересует то, что я говорю? Parce que je vois que vous regardez Потому votre что я montre. вижу, что вы смотрите на часы. Et là vous vous faites И respecter. вот тогда вы заставите себя уважать. Elle est surprise la personne. Человек удивлен. D'accord? Vous Вы ему говорите. allez voir ce qu'elle vous dit peut-être. Вы увидите, что он вам скажет. Может, он скажет,
On m'a dit que ce serait 15 minutes. Мне сказали, что это будет 15 minut. Je dois aller chercher mon fils tout Я à l'heure à l'école должен ou quelque поехать chose comme забрать ça. сына из садика или что-нибудь в этом роде. Mais vous savez quoi? Allez-y tout de suite, c'est pas la peine qu'on perde notre temps. Вы ему говорите, хорошо, ладно, тогда знаете что, давайте выезжайте сразу, можете идти. Нам нечего время терять друг на друга. Comprenez? Et ça, c'est vous faire respecter. Это заставит себя уважать. L'objection, elle va arriver à la fin du rendez-vous, c'est un peu dommage, mais vous pouvez vous faire respecter à la fin du rendez-vous aussi. Возражение может появиться в конце рандеву, очень жаль, но вы можете заставить себя уважать даже в конце рандеву. D'accord? Si on vous dit Если c'est вам une secte, c'est говорят, comme une secte, это секта, это похоже на секту. vous dites écoutez, si c'est ça qui vous intéresse, Слушайте, знаете что, если вас это si vous voulez интересует, aller dans une secte, если вы хотите пойти в секту, on a perdu 1 heure ensemble. все, мы потеряли напрасно 1 час. J'étais enchanté de faire votre connaissance. Было приятно с вами познакомиться. Mais on n'a plus rien à se dire. Все, нам больше нечего друг другу сказать. И все. N'argumentez pas sur les objections stupides. Не аргументируйте глупые возражения. Vous n'avez pas besoin de cette personne. Вам не нужен такой человек. Vous avez besoin des gens optimistes, Вам нужны qui ont les yeux qui оптимистичные brillent quand vous leur parlez de la croisière. у которых горят глаза, когда вы им рассказываете о круизе. Ok, qui ont les yeux qui brillent quand vous parlez de l'histoire de jeunesse. Когда у них горят глаза, когда вы рассказываете им историю Qui ont Женевы. les yeux qui brillent quand vous leur parlez de votre projet personnel avec cette compagnie. Когда вы рассказываете им о своем личном проекте, о ваших планах личных в этой компании. Ne vous entourez pas de gens stupides. Не окружайте себя глупцами. Autrement, votre business, il va être difficile. Иначе ваш бизнес будет тяжелым. Entourez-vous de gens qui vous apportent de l'énergie, du Окружайте positif. себя людьми, которые дают вам энергию, которые несут вам позитив. Vous comprenez? Вы поняли? C'est bon, j'ai terminé mon training. Все, я закончил свой тренинг.